Привет, друзья! Сегодня в Германии за ее пределами происходят события, которые могут изменить политическую и экономическую обстановку ближайших лет. В Баварии обсуждают судьбу автомобильной отрасли и спорят о запрете двигателей внутреннего сгорания. В Саксонии-Анхальт партия «Альтернатива для Германии» готовится к возможному абсолютному большинству. Немцы массово требуют сокращения рабочей недели. Porsche неожиданно отказывается от планов в Соединенных Штатах Америки. В Греции масштабная налоговая реформа, а в Соединенных Штатах Америки все заговорили о том, сколько времени президент проводит на гольфе. И это далеко не все. Будет и острый спор в Берлине о миграции. Подписывайтесь, чтобы не пропустить самые важные последние подробности. И давайте начнем. Итак, Маркус Зёдер, премьер-министр Баварии и лидер партии Христианско-социальный союз ХСС, представил в Мюнхене свой 10-точечный план для поддержки автомобильной промышленности. Он заявил, что без решительных шагов под угрозой окажется один из важнейших секторов экономики Германии. Главный пункт его инициативы – это отмена запланированного в Европейском Союзе запрета на новые автомобили с двигателями внутреннего сгорания после 2035 года. Зёдер считает, что современные технологии и синтетическое топливо позволяет продолжать выпуск таких машин без ущерба для климата. По его словам, сохранение двигателей внутреннего сгорания связано с десятками тысяч рабочих мест в Баварии и по всей стране. Среди других предложений это ослабление норм по выбросам СО2, ускоренное строительство зарядных станций, поддержка поставщиков автокомпонентов, развитие технологий автономного вождения, а также удешевление получения водительских прав. Некоторые эксперты раскритиковали такой план как набор разрозненных идей, но признают, что отдельные меры могут помочь отрасли. В свою очередь, концерны Volkswagen и Mercedes положительно оценили предложение начать отраслевой диалог, отметив при этом, что переход на электромобили останется ключевым направлением развития. А дальше, как всегда, расскажу о новом еженедельном рейтинге партий. За год до выборов в Ландтаг Саксонии-Анхальт партия «Альтернатива для Германии» уверенно лидирует по данным нового соцопроса. Она набирает 39% голосов, тогда как ближайший конкурент Христианско-демократический союз отстает с 27% голосов. «Альтернатива для Германии» явно рассчитывает на абсолютное большинство. Лидер списка Ульрих Зигмунд заявил, что баланс важен. Цитата: «Нам нужна уверенная победа без 1/2 решений в парламенте», и отверг вариант правительства меньшинства. Тем не менее, большинство жителей региона по-прежнему предпочло бы правительство под руководством Христианско-демократического союза. Так считают 47%, тогда как за «Альтернативу для Германии» выступили 37%. Премьер-министр Райнер Хазелов от Христианско-демократического союза ХДС остается самым популярным политиком. 59% жителей оценили его положительно, однако он не будет участвовать в выборах 2026 года. Если «Альтернатива для Германии» сохранит такую поддержку, ей даже может не понадобиться коалиция. При слабых результатах остальных партий ее 39% окажутся достаточными для формирования правительства. Напомню, что Ландтаг Саксонии-Анхальт избирается 6 сентября 2026 года. Если оппозиционные партии не соберутся в блок, впервые возможна монопольная победа «Альтернативы для Германии». Следующая новость привлекает внимание жителей Германии. Немцы все чаще хотят работать меньше. Согласно недавнему опросу, проведенному Индустриальным союзом Германии DGB, 53% работников мечтают о более короткой рабочей неделе. Только 40% довольны своим графиком, а 7% заявили, что готовы работать больше. Но есть те, которые работают больше, чем хотят. Основная причина – это организационные сложности. 63% опрошенных указали на неэффективные рабочие процессы. Почти столько же, 60%, считают, что иначе задачу просто не успеть выполнить, а 59% заявляют, что им приходится перерабатывать, потому что иначе не хватило бы денег. В ответ на критику председатель немецкого профсоюзного объединения DGB Ясмин Фахимия подчеркнула, цитат: «Проблема не столько в законах, сколько в самих работодателях». По ее словам, около 2,5 миллионов сотрудников, работающих не полный день, готовы перейти на полный, но их часто останавливает начальство и устаревшие процессы. Вывод. Большинство немецких работников явно устали от длинного рабочего времени, они сталкиваются с бюрократией, недостаточно гибкими условиями труда и экономическим давлением. В таких условиях желание работать меньше выглядит вполне логично.
И еще одна важная новость в Германии. Компания Porsche заявила, что не собирается открывать завод в Соединенных Штатах Америки, даже несмотря на высокие пошлины на ввоз автомобилей. Сейчас американский тариф, напомню, на импорт машин составляет 27,5%, а с 1 августа его снизили задним числом до 15%. Но даже это, по словам руководителя Porsche, в Северной Америке Тима Реша остается слишком высоким. Он объяснил, что у Porsche слишком небольшие объемы производства, чтобы было выгодно запускать отдельные производства в Соединенных Штатах Америки. Построить завод или даже организовать простую сборку на месте обошлось бы слишком дорого. Поэтому компания решила продолжать выпускать свои автомобили только в Германии и отправлять их в Соединенные Штаты Америки как импорт. Для Porsche это пока проще и дешевле, чем вкладываться в американское производство. Но давайте посмотрим на новости соседей Германии в Европе. Премьер-министр Греции представил масштабный налоговый проект, направленный на поддержку семей, молодых людей и пенсионеров. Объявлено сокращение ставок подоходного налога на 2% пункта для большинства налоговых категорий. Это касается примерно 4 миллионов граждан. Особые льготы получают семьи с детьми. Доход от 10 тысяч до 20 тысяч евро у семьи с 3 детьми обложат налогом в размере всего лишь 9%, а у семьи с 4 детьми вовсе ни при каких условиях. Молодые люди до 25 лет с доходом до 20 тысяч евро останутся полностью освобожденные от налогообложения, а молодые люди до 30 получат сниженный уровень налога. Пакет включает меры и для сельской местности. Отмена налога на недвижимость в отдаленных регионах создает стимулы для переселения из городов. Также планируется снижение налога на добавленную стоимость на маленьких островах до почти 30% от обычного уровня. Налоговая реформа будет отражена в бюджете уже 2026 года, и уже с января следующего года граждане почувствуют рост доходов. Облегчение финансируется за счет экономического роста, выросших налоговых поступлений и профицита бюджета. Греция добилась положительного финансового результата, несмотря на высокую долговую нагрузку. А дальше интересные новости за океаном. Президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп провел на поле для гольфа значительное количество дней и уже во время второй части своего президентского срока. По данным Süddeutsche Zeitung, из первых 229 дней второй каденции он играл в гольф, внимание, 55 дней. Это почти четверть всего времени, а именно 24%. Этот факт вызвал много разговоров. Отсутствие президента в публичном пространстве вызвало слухи, что он мог отказаться от активных публичных мероприятий. В итоге стало ясно, что он просто уходил играть в гольф. И это, кстати, недешево для налогоплательщиков. Эксперты оценивают стоимость таких гольф-дней примерно в 77 миллионов долларов. Итак, президент тратит порядка четверти своего президентского времени на гольф. Далеко не маловажная деталь, особенно учитывая связанные с этим расходы. И это еще не все. Федеральный министр внутренних дел Германии Александр Домбрид, ХДС, вступил в острый спор с партией «Альтернатива для Германии», заявив, что она не предлагает конкретных решений и усиливает напряженность в обществе. Он сказал, цитата, «Альтернатива для Германии создает проблемы там, где их нет», и добавил, что они умышленно нагнетают чувство неуверенности. Домбрид защищает политику властей по жесткому контролю миграции. Он указывает на то, что в августе число первых заявлений на предоставление убежища снизилось на 60%, благодаря усиленным пограничным проверкам, ускоренным процедурам возврата и сотрудничеству на уровне Европейского Союза. По его словам, такие изменения нужны, чтобы восстановить доверие к государству. Цитата. Только конкретные действия, а не слова, возвращают веру в демократию. Тем не менее, несмотря на снижение притока, популярность альтернативы для Германии, как я сказал, продолжает расти. В федеральных опросах ее поддерживают около четверти избирателей, и особенно ощутимо в Саксонии-Анхальт, где за год до выборов партия уверенно лидирует с 39% поддержки, тогда как объединенные силы ХДС и Социал-демократическая партия Германии набирают лишь 34%. Эта ситуация вызывает и вопросы. Сокращение числа заявлений о предоставлении убежища не снизило тревожность общества, а наоборот усилило влияние радикальных партий. Домбрид считает, что дальнейшие шаги должны быть направлены на проведение итоговых мероприятий в миграционной политике, то есть на достижение заметного результата, который укрепит политическую стабильность и восстановит доверие. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.